Гольц. О, друг, я не думала, что тишина страшнее всего, что оставит война. Так тихо, что мысль о войне, как вопль, как рыдание в тишине. Здесь люди, ревя, извиваясь, ползли, здесь пенилась кровь на вершок от земли. Здесь тихо. Так тихо, что мнится, вовек сюда не придет ни один человек. Ни пахарь, ни плотник, и ни садовод, никто. Никогда, никогда не придет. Здесь тихо, так тихо, так немо. Ни смерть и ни жизнь. О, это суровее всех укоризн, ни смерть и ни жизнь, немота, немота, отчаяние, стиснувшее уста. Безмирно живущему мертвые мстят. Все знают, все помнят, а сами молчат.